Киберкобра на связи. Если ты, молодой поц, хочешь получать деньги из CPA-сетей, но не знаешь, где взять трафик, тогда кликай по ссылке в описании. Киберкобра научит тебя выжимать трафик из Инстаграма и сливать на CPA-сети, и ты станешь богат, мой друг. Сказал ты мне, больше не приду, видно не судьба, видно не судьба, видно нет любви, видно нет любви, видно надо мной, видно надо мной, посмеялся ты, посмеялся ты. Я тебя люблю, честно говорю, и ты знаешь сам, как тебя я жду, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, видно не судьба. Видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, времена пройдут, годы пролетят, твою любовь, первую любовь, не вернешь назад, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты. Видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, видно не судьба, У нас московское время, привет всем! Ставьте лайки, не жалейте! Нам приятно! Посмеялся ты, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты. Спасибо. Так, ну, если это твоя четвертая, то я стою 4. А, я спел эту одну, как она называется. Короче, 4 спел. Браво танцующим и вновь с наилучшими пожеланиями для Елены в день рождения. От друзей с пожеланием счастья, добра, благополучия, всего самого хорошего. Звучит эта композиция. Можешь снять меня? Диби-диби-диби-дау. Даба-даба-даба, двигай. Грузины есть у нас? Тут часто у нас грузины сидят. Родился парень на дорогу, терпению мать отсутствие силы, Оглушка тут. и дали имя пацану. Ты ж меня как нет, так это твоя любимая. Нет, не то, я не то начал петь. Гайтану. Пошел по простой дороге, Шалани, о, классная песня. судьей на ты, Ты же меня. твой до гроба, за ростовскую братву, совет сделал своему. А, ну сейчас ты будешь. Я тебе сразу спою, потом ты появляешься. Да? Да. Сегодня здесь А тебе нравится? Питер, привет. мы опрокинем стаканы, Нормально. пусть будут полными они.
замечательная грузинская песня, да? Конечно, по-другому. За все спасибо, пацаны, что не забыли лицо. За верность делу своему. За всех, Дима в зеркале, смотри. Оно чуть длится. сегодня здесь, а завтра А, там. уже не прыгает, он сейчас прыгал. О, Мы опрокинем стаканы. полностью записать лучше. Пусть будут полными они. Здесь тоже запишется, кстати. Я могу выкладывать эту версию. И эту. Я вырежу, пришлю. Я же вырезаю для Инстаграма. Русскую братву. Своему. Вот и За всех, кто шел по лагерям. Сегодня здесь, даже фигня, я в салате лука нажрал, сейчас. мы опрокинем. По крайней мере, от меня не будет, теперь от тебя тоже. Пусть будут полными они. Девушка Аня. Живым здоровья от души. Блин, а если я захочу найти хорошую версию, может уже есть? Сколько времени прошло? Ну да, старая. Так, готова? Сейчас, кстати, могу подойти заказывать песню, а я снимаю. Будем надеяться, что сейчас не подойдет. Аня, как дела, спрашиваю? Хорошо, спасибо. Как у вас дела? Almida veo, roda figo, mexe da moda, me dá matou, chegue que me magoaces, da chegue curis, se só esquece. Sasa chegueiro, acabou, es muy gente, quieres matar, твои ангелы, смолом шантар, да и сердце, он биг плохар, шеги сильно матере, кроме матере, плохо цене, громкий милый.
Запорола слова. Запорола бабки. Запорола слова. Покажи видео, как я сегодня записывала. Я говорю, давай сделать запишем плюсы. Потом говорит, под видео уже потом так, что все равно добрые буду. Я когда, понимаете, а я просто все спою, а как Какая именно? Или которая играет? Играет Let's Get It Started. Это грузинская Дипина. поет Нино Чхидзе. А в чем это? Поет Нино Чхидзе, ВКонтакте есть, называется Дибида. Поет Мимино. Нино. Дипида, да. Нино Чхидзе поет. Привет, Оксана. Что, дольше? Это как помада. Сейчас я перезапущу трансляцию. Заходите все в новую.